Сене пов шам килдик сизе, севина гитрилим, гезе лафлан сулим, кызмет усун гепсине. Молодое крыло партии социалистов провело новогоднюю благотворительную акцию в городе Чедерлунга в помощь малоимущим и с ограниченными возможностями детям. Кто-то считает эти мероприятия стремлением к общественному признанию, кто-то проявлением милосердия. Люди же благодаря за помощь плачут от неожиданной радости. Спасибо вам, как мальчик-сирота. Спасибо вам, что не забываете, что Бог вам дал здоровье. Кто этим занимается, тому тоже. Что больше могу сказать? Что мир был и здоровье было, а все остальное Бог нам даст. Ну, спасибо, что пришли. Вам очень-очень благодарю вас. А чего вы плачете? От радости. От радости, радуйтесь. Нету ни света, ни газа, ни воды. Что делать? Сейчас только нету, в нашем доме нет. Вот сейчас только оформила его на группу. Сейчас вот жду, уже 3 месяца прошло. Ему уже 19-й год пошел. Ну, так мучаемся. Летом на табак. Так что большое вам спасибо. Хоть ребенок рад. Мы очень рады, что можем дарить радость и детям, и взрослым. Это очень приятно, когда делаешь добро и помогаешь тем, кто действительно нуждается в этом. Делятся молодые организаторы благотворительной деятельности своими впечатлениями. Эту акцию под названием «Доброе сердце» мы решили провести с целью помочь детям с ограниченными возможностями, поздравить их, пожелать в новом году всего самого наилучшего. И мы считаем, что если не мы, то больше некому. Хочу призывать всех, организации, политические, неполитические, присоединиться к нам и также совместно помогать таким людям, таким детям, которые нуждаются в помощи. Это не первая благотворительная акция, которую проводят воспитанники социалистов в населенных пунктах, и, судя по планам, не последняя. Мы привлекать будем детей на все акции. Будет она весенняя, будет там она 9 мая, 1 мая или там, неважно, на Дню защиты детей и так далее, и так далее. Более 15 семей, находящихся в трудной жизненной ситуации, в период новогодних праздников получили продуктовые наборы и сладкие подарки. Вот молодец, умничка, умничка.